Друзья, я думаю, особое внимание стоит уделить электрическим каминам. Вашему вниманию предлагаю камин из премиального сегмента Dimplex Symfonia 30. 30 это диагональ нашего электрического камина. Как и у всех каминов, есть ряд опций. Это смена режима подсветок, можно сделать ярче, выключить дрова, можно сменить подсветку заднего фона, ее включить, либо наоборот выключить, чтобы казалось, как будто бы в темном камине. Но самый главный прикол у Dimplex — фронтальное стекло имеет какой-то небольшой рисунок, как шелкографию. На самом деле с внутренней стороны есть зеркальная поверхность, а на задней стенке зеркало. И вот рисунок, отражаясь от этой зеркальной поверхности, дает проекцию кирпичной кладки сзади. Это гениально, это они единственные, у кого это реализовано.